Не поскользнулась. Завели мотор, снимаемся мы с якорной стоянки. Классная деревня была, и водичка чистая, и вообще, в принципе, мне очень понравилось. Но нам нужно на Корфу, завтра к нам в 4 утра прилетают ребята, прилетают гости. Нам нужно доделать еще там кое-какие дела. Инвертор у нас сгорел, сейчас Феда побежит на поиски магазина. Здесь-то магазинов никаких нету. Вот, отправляемся в путь-дорогу. Тащимся мы свои 2,5-2,8 узлов. Медленно, блин, не нравится мне это. Приедем мы часов в 9. А нам надо, блин, грот потравить нам надо. А нам надо попасть в автомагазин. У нас N220 нету, все батарейки разряжены. Вот сейчас как раз солнце, надо заряжать, блин, аккумулятор на компьютерах. Сгорел предохранитель на инверторе. Я в него, блин, забыл, что он слабенький. И подключил туда 2 прибора. Черт побери. Наверное, будем сейчас через часик заводиться и потопаем, чтобы хотя бы часам к 6 успеть. Но это уже аккумулятор ни хрена не зарядится. К сожалению, сегодня работы мне не видать. Не получится ничего монтировать. Но переход не проходит даром. Во-первых, мы едем бесплатно, экономим дорогой дизель по евро 40, которым заправились. КТ тут кашеварит что-то. Ну да, хоть какой-то плюс к тому, что мы тащимся как черепахи. Я могу спокойно готовить. И не просто готовить, а перчики фаршированные готовить. И это радует, что я не буду тратить свое время, когда мы придем в бухту. И смотрите, почти не шатает. Когда мы придем в бухту, ты будешь тут вахту якорную нести, а я пойду в город. Вахта якорная, это знаете как? Лежишь там. Угу. Все, даже дальше продолжать не будем. Загнивающая Европа. Вон Греция выкупила старые советские восходы и гоняет на них между островами. Смотри, как он кирогазит. Евро 10. Блин, классная техника. Я уже в своих видосах говорил, они называют их дельфинаки. Хочу прокатиться на таком. С детства хочу. Я жил на берегу реки, они там постоянно гоняли. И такие, и даже ракеты застал. Спустя 3 минуты только черное облако осталось за кормой. Упилил. Он на 40 метрах стоит и не шевелится. Красивый? И у него, посмотри, насколько начищенный он. Да, матросы там пашут. Там у него, смотри, какие-то салоны, там какой-то он прям такой. На большое количество людей, наверное, рассчитан. Ладно, а мы готовимся к швартовке. Еле нашли себе место, где встать на якорь. Не хотелось на траву кидать якорь. Ну вот мы, правда, с этой лодочкой очень близко ощутились. А несколько дней назад, когда мы здесь стояли, она очень близко с нами встала. Поэтому все честно. Поедем сим-карту посмотрим. Что-то парус поставили. Я купил сим-карту. Пришел, а там в это время кто-то, походу, положил якорь на нашу цепь. Уж очень близко они швартовались и по очень-очень похожей с нами траектории. Сижу теперь, жду КТ. Сегодня у нас абсолютно какая-то неудачная якорная стоянка. Здесь творится какая-то дичь. Пока мы ездили, вот эта лодка здесь встала. Только что еще вот эта лодка встала. Нас несет вот на ту лодку. И иногда ветер просто пропадает, и все лодки крутятся в разных направлениях. И когда мы друг другу кормой повернулись, между нами было метров, наверное, 7. Пол корпуса. Переставляться сейчас вообще ничего-то я не хочу. Хотя в такую погоду можно якорь бросить и, наверное, на траву. То есть просто выбрать свободный пятачок и туда поставиться. Ну, по идее, достоим уже, нам с утра отсюда уходить. Не нравится мне ваш яхтинг, якорные стоянки. Марине привязался, стоишь хорошо. Но Марине еще зашвартоваться надо. В узкостях маневрировать. А там на площади возле церкви оркестр какой-то играет. Рано утром наш экипаж пополнился Пашей и Наташей. Официального их представления вам не будет, потому что они сначала не хотели сниматься, но постепенно привыкли, когда я начал подснимать какие-то интересные моменты, например, такие, как вот этот. Какой большой, не проколол? Я еще проколол кожу себе, наверное. Блин. Паша, блин. Стой. Да, блядь, я знаю. Острый этот. Это ёрш, блин, здоровый. Так, КТ, давай. КТ, не ведро возьми, чем руку обработать. Руку чем обработать срочно. Да ладно там. Нет, не ладно, это очень опасно. Я там за леску испугался, думаю, сейчас надо леску утащить. Пакость. Ёрш. Какой-то, блин, колючий, падла. Лето, жара, море, яхта. Мы купались и расслаблялись, каждый день ночуя в новом месте. Но не каждая из них попала в наш сериал.
Глобальный план на следующие 9 дней был таков. Идем с Корфу до Превезы, в Превезе забираем посылку, смотрим яхты на продажу и возвращаемся обратно на Корфу. А по пути немножко посейлим и посмотрим прекрасные греческие бухточки. Мы добрались до Парги. Ой, рундук открыт. Сразу изловили еще одну рыбеху. Вот тут красивое местечко. Мы гуляли по тому замку, ссылка будет в описании. Народу здесь много, но и лежаки свободные имеются. А тут у нас что? Систершип пришел одновременно с нами. У них есть такая маленькая арочка. Красивая лодка, блин, со стороны смотрится. И тоже зелененькая. Развлечений. Ага. Попаду, говорит, я в круг или не попаду. Ветер сейчас круг унесет, ты в него не попадешь. Думаешь? Да. Мы прибыли в Паргу и развлекаемся как можем. Что творит? Ага. Всю рыбу распугала. Ловись, рыбка большая и маленькая. Лучше большая. У нас вечер. Скажу немного слов об этой якорной стоянке. Тут волны плещутся о скалы и создают звук. Вот этот сраный таксист здесь постоянно носится и ворчит, что мы стали слишком близко на его пути. Поют цикады. Оттуда слышна постоянная музыка. Пляж уже почти опустел. А якорная стоянка нет. Следовательно, все, кто пришли сюда... Мы сюда пришли первые, кстати. Следом вот Систершип подошел. И все это было в 3:30, что ли. Короче, до 3 часов здесь пустота. 3 часа здесь выбирай любое место. Вот тут лучше не вставать, чтобы таксиста не нервировать. Ребята на берегу гуляют. К сожалению, КТ не взяла камеру, но, я уже повторюсь, мы снимали про этот городок репортаж. Пахнет с ресторанов едой. Надеюсь, мне что-нибудь принесут перекусить. Парга мне очень нравится. Я бы тоже там хотел погулять, но я не рискнул. Не стал я бросать здесь лодку. Во-первых, я переживаю за тузик. Во-вторых, я переживаю за таксиста, который агрессивничает. В-третьих, я переживаю за то, что у нас до сих пор нет автоматической помпы. Если где-то вдруг начнется протечка, помпа сама не включится, пока не нажму кнопочку. Все сделаем. Все у нас будет. Вон они как гоняют тут, обруливают лодочки. Вот этот, кстати, агрессивничает. Я, кстати, выкинул 5 метров цепи. Отдал всю вообще цепь, все 60 метров получается. Мы стоим на 10 метрах. Ну, 5 метров еще последний отдал, чтобы отодвинуться, им побольше места между лодками оставить. А ветер стих, и красота. Завтра пойдем в Превезу. О, комарик, падла. Комары, значит, здесь тоже есть. Мелкие пакости. Пойду люки позакрываю сетками. Все, отправились мы дальше в путь. Парга, пока-пока. Ты была великолепна, как всегда. Нам даже сейчас дует какой-то легкий ветерок, 10 узлов. Вот сейчас ребята будут пробовать ставить стакс или грот. Помчать, конечно, не получится, поползем медленно. Но все-таки уже 2 дня моторили. Хотелось бы и паруса наконец-таки испытать. Движемся мы в направлении нашей любимой Превезы. Возвращаемся как будто бы в какое-то родное место. Сейчас, значит, вылавливаем ливентик. В начале лета чуть ли не каждая постановка грота не обходилась без танца с бубнами. Да, что-то его там подживало. Там, наверное, надо все-таки что-то смазывать. Такое тоже иногда бывает. В хорошую погоду очень легко забыть закрыть люк в коротком переходе. Ты доволен? Довольно. Конечно, ветер, да. Но, похоже, ненадолго. Потому что не обещали такой ветер. Обещали десятку, да, но не оттуда. Нам, в принципе, такой еще лучше. Мчим. До Превеза осталось где-то миль 5.
Ветер у нас тут раздул 16. Скорость наша неплохая. Крен такой неприятный. Я снова почувствовала немножечко, потому что меня укачивает вот эта бортовая неприятная качка. Вот, мчим. Волнуемся даже немножко. Как будто домой возвращаемся. Пилотом? Ну давай. Давай, да? И шкотик раздай. Так, мне, наверное, 2 руки надо, да? Что ты туда положила ручки свои? Я наготове. Не надо, убери, ты мне закрываешь все. Вдруг мы сейчас сложим, как профи, и потом классно видео получится. Или будет эпик фейл. Или как обычно, да. Застряли парус. 10 минут съемок, да, 10 секунд только будет. Да. Убирай, как готов будешь, Паш. Справишься, нет, не знаю, будет тяжело без ребят. Ветер хороший прям. Ну у тебя дури дофига. Молодец. На несмазанной лебедке, на несмазанной закрутке. Все, давай теперь убираем дротик. Ты на автопилоте у нас встаешь левенький. Паша у нас шкот контролирует. А я буду пытаться. Давай. Эх, все-таки вышло как всегда. Что за дела? Вот она, наша родная привезла, мы приближаемся. Сейчас посмотрим, хватит ли нам на городской стенке местечко, или придется на якоре пожить до завтрашнего утра, либо придется в Марину вставать. Ну, надеемся на городскую стенку, хотя я здесь в ноябре месяце, когда мы отсюда уходили в самый локдаун, мы единственные, кто стоял у этой стенки. Вот что значит сезон. Швартоваться к стенке нужно с отдачей якоря кормой. У нас есть помощники, так что уже гораздо проще. Феда уже порвала, а мы на подхвате. Но всегда волнительно швартовки. Швартовка была сложная. Дул ветерок порядка 20 узлов, а после 3 часов дня в этом месте обычно возникает местное локальное течение. У него даже есть свое имя – киллер. Не так-то просто здесь с первого раза втиснуться безопасно и аккуратно между яхточками. Но у нас получилось это с 3-го раза. Сделали это аккуратно, никого не зацепив, но не у всех получается так, как у нас. Тут у нас не скучно. Ребята зацепились за чужую цепь, и их несет на нас. Вот и наша цепь тут идет тоже. Туда же под них. Сейчас еще и нас зацепят. А эта цепь вот туда идет через нашу. Мы когда будем сниматься, тоже его зацепим. А этот тоже на мою положил цепь. В общем, ситуация следующая. Соседи, кажется, кинули на нас якорь. Феда там лишний. А Феда кто-то вставил в попец батарейку энерджайзера, он почему-то бегает, всем пытается помочь. Вот носится туда-сюда, мы за ним не поспеваем. Сделали бы мулинги, проблем бы не было. Что, расскажи. Ну цепи друг на друга перехлестываются. Этот положил на нас, эти зацепили его цепь. Если этот уйдет позже нас, то мы завтра хрен поднимем цепь свою. За него зацепимся. Короче, кипиш. Здесь тоже, блин, лодку нельзя бросать в безопасности. Сразу оторвет на берег и лишь. Смотрите, там кранцы на корме, чтобы не въехали в берег. Я цепь от... Господи, вот наберут по объявлению. Это же кошмар какой-то. Один катамаран переполошил все яхты. Зацепил все цепи, блин, все якоря. Куда-то втиснулся. Не умеете, куда лезете, господи. Вот что значит купить права.